Всем доброго времени суток, с вами ваш любимый канал Orange Dreams, я Ярослава. Канал открытый, присоединяйтесь, пожалуйста, буду очень рада вас видеть. В Телеграме каждый день делаю расклад на энергетику дня, расшифровываю силы, которые могут нам помочь в этот день, да, принять какие-то решения, дать отдельный совет. Пожалуйста, не пропускайте. Также действует акция весь апрель. Первый расклад на ситуацию вашу, пожалуйста, бесплатно. Обращайтесь в Телеграм, пишите, подписывайтесь. Итак, давайте посмотрим, что гремит, что стучит. В нашу жизнь рвется. Давайте посмотрим, что гремит, что стучит, что в нашу жизнь рвется. Гремит, смотрите, прекрасная карта. После бури, урагана, дождя всегда небо голубое, всегда выходит солнце. Скоро вы решите все свои наболевшие проблемы, что-то разрешится самостоятельно, вам высшие силы помогут в этом разобраться, то есть из какой-то ситуации затруднительной вы выберетесь. Выберите свою также дорогу направления в дальнейшем, то есть после этого сделайте свои определенные выводы. Да, после того, как выйдет солнышко, пройдет какая-то ситуация, она разрешится, выберите направление дальнейшего вашего развития. Здесь обязательно требуется четкое понимание. Оставаться на одном месте нельзя, просто не рекомендуется ни в каком ситуации. Ну и здесь выходит женщина. Опять-таки же смотрим расклад общий и для мужчин, и для женщин. Или вы обретаете себя, обретаете свою силу, да, то есть это если вы женщина, вы берете вот все энергии вот именно женского начала и далее двигаетесь вперед. Если вы мужчина и смотрите этот расклад, соответственно, вам на вашем пути, если вы отбросите все эмоции, грезы, да, там вот эти вот обиды и так далее, на вашем пути четко идет знакомство с женщиной прекрасной, достойной. Женщина, которая изменит и очень порадует вас и вашу жизнь, соответственно, да? То есть прекрасно гремит, стучит, бежит, в нашу жизнь взрывается. Знаете, потрясающий, здоровский расклад в этот весенний прекрасный апрельский день. Всем любви и процветания.